Обратите внимание на эту модель. Мотор 16 клапанов, 3,5 литра с двойной турбиной. Настоящий эксклюзив, таких выпущено всего 18 экземпляров. Честных 280 лошадей, мощь. Ну, и если бюджет у вас ограничен, то вон в том зале у нас представлены модели более дешевого сегмента. Мужик, ты чего вообще несешь? Ты хоть понимаешь, с кем разговариваешь? Кира, остынь. Я так понимаю, бюджет у вас не ограничен. Дошло наконец. Ты тормоз. Как тебя только здесь держат. Спасибо, я определюсь и позову вас.